Всем привет! Привет, привет, я его друг. Сегодня я играю вместе с... Замолчи, пожалуйста! Сегодня я играю в Алан с моим братом. Да-да. Меня зовут И посмотрим, кто быстрее проходит. Так. Давайте. Отмычка. Отмычка. Также со мной мой брат. Не буду я ждать. Нам надо наоборот пройти быстрее, чем он. Нам еще и ждать его. Здесь может что-то быть. Нет, а где? А где молоток? Он может быть вообще здесь где? Я тоже. Кто это там шумит? Так, давайте сразу пароль Нужно введем. поскорее вернуться в клетку. 8146. 8146. Пойти. Надо закрыть. Терминал. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так. Теперь самое главное быстрее пройти него. Что-то здесь не так. Погоди-ка, погоди-ка, что-то здесь не так. Видимо, показалось. Ну ты... Его первый раз поймали. Да господи, я даже не нажимал на этот ящик. Ну ты, конечно. Ладно, отложим. Все, у него минус 1 жизнь. Ну, закрывайся! Гвоздодером можно открыть это. Кирку. Так, теперь же. 8146, да? Ах ты. Черт. Какого черта? А что, здесь ничего не было? Как так? А нет? А может здесь? 8146. Да. Нет, это, если честно, это неправильно. 8641. У меня нет никаких цифр, у меня это... Ты терминал-то открой! Я уже второй раз палюсь перед ним. 1, А? 3, Так, погоди. Я здесь ничего не трогал, я ничего здесь не оставлял. Что-то здесь не так. у меня такие... Видимо, показалось. Фу. Час кирпичами. А я часть кирки Б. А, Б, В, Г, Д, Е, Ё, Ж, З. Я терминал забыл открыть. 1, 2... Подожди, ты ж... Он версию не обновил. Ну ты, конечно, задрот меня. У меня другая версия. Так. А кто нас хотел делать? Нет. Подождите. Ну, здесь 100% не так просто гаечный ключ. Это надо винтик открутить. Твою же мать. Что это за шум? Ты что, ты жив, Леха? Не, Леха сдохший. Лехе уже нечего делать в этом мире. Это... Давайте придумаем ему имя. Пишите в комментах, как его назовем. Пейте построим вниз. Вниз. Пятерч. Пятерка. Пятерочка выручает. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Какой пароль? Да кто знает. 5, 2, 3, 4. 1. Угадал? Смотри. 8, 1. У меня другие цифры. У меня 2, 3, 1. Я не понимаю.
Значит, ты тупорылый. Ай, за что ударил? Опять ударил. Предлагаю уже сбежать. Нет, Какого черта? нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Я забыл засов. Я засов забыл. Если бы еще маленько, я бы спалился. Боже, я такой тупой. Интересно, а где тогда засов? А где засов тогда лежит? Он, по-моему, это какая-то палка, одна из них. А? Да, палка Так, это и есть засов. погоди-ка. Не нужен он. Чтобы он Что-то здесь двигался, не так. открыть. Мы пойдем, надо. Видимо, показалось. Ха, видимо, показалось. Так. Давайте посмотрим по всей карте. Блин, я что-то либо не понимаю, либо я... Пять. Идёт. Пожарная страна. Давайте подождем, пока он сохнет. Может, что-то заменит. Ну нету за ним ничего. Подождите, сейчас я ему сделаю. Все, я ему сделал. Я ему сделал. У него был пароль 5.1. Ну, господи, я не тот самый умник. Я лентяй. Да, мы это все знали. Это надо не знать. А вот у меня Миша с ума сходит. Звонок. Звонок. Что? Какой звонок? Это ты звонок? Я тупой. Я нашел дверной засов. Теперь я могу подавать электричество. Ой, я выключил. Черт. Что это за шум? Что это там шумит? Это я такой. Ну он с ума сходит. Не обращайте внимания. Я закрыла дверь. Вилку по металлу. Давай, быстрее. Ну что ты закрыла? А ну живо открывай дверь. Так. Я открою. Где ты, черт возьми? Давайте. Да. Это я где? Подожди. Дверь. А какой пароль? Я не знаю. Здесь. Здесь дверка не открывается. Я вообще на Алан не играю. Ой.
Я вообще за Алана играю. 2-0. А ничего то, что там кролик. А где можно было сделать поставить? 2-0. 2-0. 2-0. Ладно, пока. Закрыть можно? Нет, нельзя. Все, погнали обратно. Это Эмили тут плачет. 2-0, подождите. 2-0. А, ну Адель, подождите. 2-0. Это что было начало? Все, 10 минут. Вы нашли выход и обнаружили еще одну жертву. Помогите ей выбраться. Все, теперь ждем его. Ну давайте, пока он проходит, я хочу. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела. Он же не дурак, да? Не знаю, да? Да? Или нет? Нужно поскорее найти выход. Угу. Где можно? 4-6-5. Вот он, 4-6-5. Подождите. 4-6-5. Или я что-то путаю. Или 4-5-6. 4. Я не помню, это походу новый пароль. Тут новый пароль придумали. Блин. Так, я здесь не... А зачем? Ссылка тебе потом понадобится. 4-6-5 или 6 или 5-6-4. На маньяков это надо вызывать. Я нам дверь открою. 4-6-7 может. 4-6-7. 4-6-7. Поздравляйте меня, я гений. Я смог разгадать это. Нам надо рычаг найти. Нам надо рычаг найти и помочь Алану. Таня, я не знаю. Да что же пришел? Хе-хе-хе. Зажрался. Да, у тебя есть. Нет. А что за черт? Зато рост больше тебя. На 10. На 10-30 килограммов. Нужно вернуться надо обратно в камеру. роста. Нет. Нога! Ага! Попалась! Нет, кто сожрал мою колбасу? Это не я. Вот еще раз попробую. Я очень хочу Алану. Нужно поскорее найти выход. Спасибо. Значит, у меня... Не матерись. Вот у тебя дверной засов есть? Да, он просто...
Надо таймлапс сделать. Как я не понимаю. Я надеюсь, он не... Твою же. Ты что там шумишь? Во-первых, мне надо помочь Алану. Алану надо помочь. Нужно вернуться обратно в камеру. Алану надо помочь. Я сам не хотел увидеть. Надеюсь, он ничего не заметит. Да закрывай! Фух, я закрыл дверь. За сколько ты сбежал? За 15 минут. А? Дай, конечно, да. Погоди-ка. Какой, блин, еще ножик? Здесь кто-то был? Короче, мой брат сделал. Ну, Мой вроде всё брат на месте. сделал. Дамирка! Дамир сделал Мише, то есть мой брат брату, сделал ножик из бумаги. А тот ножик рассыпался. Всё. Я надеюсь, 17 минут! 17. Я 17! Я еще 5! Я мог за 12! Я мог за 10 минут пройти со картоном. Ну, да, 11. Ну, никак не было 17. Я потому что 6 минут там еще бегаю. Просто так. Ну, на этом я заканчиваю серию. Всем спасибо. Всем пока. Нужен Адель, Алан, Адель. Я сейчас сделаю вещь, короче.